Вы сталкивались когда-нибудь с ремонтом? Да, конечно, сейчас как раз заканчиваем ремонт с женой в нашей трешке. О, удачно я на вас попал. Скажите, вы вообще сами контролируете процесс или работаете через подрядчика? Представьте сами. Я просто прораб, и мы решили выйти на улицу и узнать у людей вообще, насколько сложно делать ремонт. Знаете, очень сложно, особенно контролировать процессы строителей, вылазит очень много проблем. Мы даже сделали дизайн-проект, от которого очень сильно отошли, вследствие чего уже очень пожалели, что не обратились к проверенному подрядчику. Опишите ваш ремонт популярным мемом. Если бы мы знали, что это Знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.